Итак, добро пожаловать на канал, и сегодня мы говорим о хроническом кашле. Итак, что же такое хронический кашель? Хронический кашель – это симптом, который длится более 8 недель. Для исключения серьезных достаточно причин хронического кашля необходимо провести рентгенографию грудной клетки, чтобы исключить туберкулез и пневмонию. Также хронический кашель может вызвать прием ингибиторов АПФ, препараты, которые применяются для снижения артериального давления. Это препараты, которые заканчиваются на прил, например, эналоприл. Механизм действия данных препаратов, который вызывает хронический кашель, является увеличение брадикинина. Итак, какие же основные причины формирования хронического кашля? Первая причина – это постназальный затек. Постназальный затек – это симптом, который возникает вследствие хронического воспаления в носовой полости. И слизь, стекая по задней поверхности глотки, может раздражать кашлевые рефлексы, которые находятся на задней поверхности глотки, вызывая хронический кашель. Симптомами постназального затека будут являться затрудненное носовое дыхание и заложенность носа. Лечение постназального затека в основном сводится к назначению интраназальных глюкокортикостероидов, например, Низонекс, и антагонистов лейкотриеновых рецепторов, например, Сингуляр. Второй причиной возникновения хронического кашля является ГЭРБ. Это гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь. Гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь – хроническое заболевание желудочно-кишечного тракта, в результате которого содержимое желудка забрасывается в пищевод, и частички желудочного сока и пищи могут попадать в легкие, тем самым вызывая кашель. Основными симптомами ГЭРБ являются отрыжка и изжога. Лечение гастроэзофагеальной рефлюксной болезни сводится к назначению блокаторов протонной помпы, например, омепразол. Также пациентам не рекомендуется не есть за 3 часа до сна, спать с приподнятым головным концом и избегать алкогольных и газированных напитков. Третьей наиболее распространенной причиной формирования хронического кашля является бронхиальная астма. Напомню, что бронхиальная астма – это хроническое воспаление дыхательных путей, которое чаще всего наследственно обусловлено и проявляется не только свистящим, может проявляться не только приступами удушья, но и приступообразным кашлем. Диагностика бронхиальной астмы базируется на пробе с бронхолитиком, то есть диагностически значимое увеличение показателя ФЭВ1 является значение, увеличивающееся на 200 мл, либо увеличение ФЭВ1 на 12%. Лечение бронхиальной астмы сводится в основном к назначению ингаляционных глюкокортикостероидов. В этом коротком видео мы обсудили очень кратко 3 основные причины возникновения хронического кашля. В следующих видео мы поговорим более подробно о каждой из этих причин.